Оружие, проверьте прицел. Пошли! Желтый лист осенний бьется в небесах. О тебе мечтаю я в своих мечтах. Я всегда стратегический пунктаж. Почему бы нам его не защитить? Десятый взвод. Ты в меня влюблен. Я тебя по-прежнему люблю. И на тебя с надеждой смотрю. И ты меня инженеры ждут приказа. Берите оружие, проверьте прицел. Ну, приводная. Да. Мы идем к цели. Десятый взвод. Операция завершена. Наши войска контролируют. Захватить район, бойцы. Сейчас мы ее захватим. Выполняем приказ. Занять бой. Я хочу, чтобы из каждого окна торчала винтовка. Ясно? Охота смотреть на меня. Шевелитесь. Вот, внимание. По нам ведется огонь. Приказ. К бою готовы. Огонь, мать вашу, огонь. Огонь. Есть. Пошли, бабы. А? Инженеры, вы должны захватить этот всех. Даша. Вражеское подразделение. Мы готовы. Уничтожите захватившие курьеры. Ускоряйте цель. Занять этот сектор. Взвод пехоты погиб. Противник пытается перерезать наши линии снабжения. Я хочу, чтобы здесь все было заминировано. Взрывайте все. Вот, стоять! Не высовывай. У нас появились гранаты. Ну-ка, идите сюда, мать вашу, огонь! Ошевелитесь!
Бросайте! Не нужно думать, просто выполняйте долг на приказ. Довольно отдыхать. Головые крыши, которые послали нас. Создади вы себя! Берите ногами! Посылки и загерза! Вражеское подразделение уничтожено. Уходим отсюда! Отрубать! Отрубать! Быстро! Вперед! Установить мины! Мы теряем стратегический сидеж подкрепления подразделения пехоты. Мы удерживаем инициативу. Такими темпами мы возьмем Берлин к Рождеству. Мы закончили постройку. Боевые инженеры готовим на новые позиции. Мы снова в полном боевом состоянии. Идет подкрепление подразделения пехоты. Мы теряем всех. Мы слушаем. Давайте двигаться. Вражеское подразделение уничтожено. Хорошо, парни. Пришла пора повоевать. Я жил на станции дно, и было мне все равно. На станции дно не идут поезда, а вражеское подразделение уничтожено. На станции дно вода. Станция дно, станция дно. И я не стремился в путь, мне некуда дальше тонуть. Мы теряем
Yeah.
слов. А старейшины наших племен живы и до сих пор. Можно слышать повсюду и даже в вагонах метро, как звучит наш причудливый хор. В ночь великих костров, в ночь священных огней, у реки Зрило начинает свой путь. Не важна только правда, но ни слова о ней. Молча кипят на кровь, я Тебя назад будет трижды.
если туман, и не видно ни ски, ни ки, я северных гор.